Я вам не скажу за всю Одессу, Вся Одесса очень велика. Но и молдаванки, и пересы Обожают костюм моряка. Говорю, песню какую лучше выбирать, быструю или медленно? Ну, по крайней мере, та десятка, которая со мной заходила, то были разные песни, но они чаще всего просят спеть что-то повеселее и улыбаться. Побольше. Где ехать надо, мальчики-девочки? Где ехать надо? Шаланды полные кефали в Одессу Костя привозил. Но я придумала еще вступление, Одесситы, ну, таксисты, они всегда спрашивают, не куда ехать, а где ехать. Но я решила, что это будет смешно и начала с того, что где ехать надо, кому а потом уже начала песню петь. И все бендюжники вставали, когда в пивную он входил. Семь девушек, а звезд у меня здесь штук пятнадцать. И, тем не менее, проходит во второй тур из вас одна из семи. Елизавета... Лиза вразила Меладзе яскравым выступом. И единая из своей конкурсной десятки потрапила до другого туру. Я получила билетик во второй тур. Вот он. Самолет опоздал. Я опоздала, все опоздала. Ну, надеюсь, переодеться хотя бы успею. Все, пока. Лиза останнею пробыла на другой тур. Судям довелося чекати її близько півгодини. Извините, пожалуйста, что я опоздала, что заставила вас ждать, но у меня опоздал самолет на целый час. Летела как могла. Смотришь мне в глаза, сколько можно лгать. Проще самому сказать об этом, что любовь была, ты Тірялась повністю. Вот как бы да, хотя вона опытна, снімалась в серіалах, вона участвувала в многих конкурсах. Я, думаю, что она по а, таким, а голосом я тебе не беру нас... Але згодом з'ясувалося, що Ліза завсідник усіляких кастингів та реаліті шоу. За її сходженням на Олімп Слави вже спостерігали глядачі інших телеканалів. Все-таки, я считаю, что Лизочки, надо знать... Не, ну... Я думаю, а, вдруг. что дело все в том, что она, безусловно, в туре она будет гораздо лучше выглядеть, но, но петь она будет так же, и нужен просто предыдущий репертуар или какой-то древний такой рэп. У нее своих паровах Лиза вожала диплом актрисы. Он пустой. Дівчина зовсім не очікувала, що доведеться обирати між кар'єрою співачки і роботою акторки. По-перше, актриса я до сих пор а музика це вся моя життя. Перед тим, як віддати конверт із рішенням суддів, продюсери проєкту поставили дівчину перед важким вибором: фабрика чи робота на знімальному майданчику. Адже третій тур співпадав зі зйомками лізи в кіно. Ну що ж, тогда спасибо за те, що дали мені шанс. Перша в історії фабрики зірок дівчина відмовилася від продовження кастингу. Яке ж рішення чекало на лізу в її конверті? Це відомо лише Костянтину Меладзе.